Привет всем, я Игорь Бутров, и сегодня, как и обещал, прокатимся черноморским побережьем Болгарии. Коротко о дороге. В любом случае будете ехать через Румынию, но у вас будет как минимум 3 пункта пропуска. Первый – это если вы выберете паром Кълъраш-Силистра. Обойдется он вам в 10 евро и в лучшем случае минут 20 переправы через Дунай. Но я вам советую выбрать другой маршрут через мост Фетеша-Черноводы. За проезд по нему платите всего 3 евро. Но учтите, платить надо только в румынской валюте, это 13 лей. Дальше у вас опять есть выбор – ехать через пункт пропуска Негру-Воды или Вама-Вече. Я лично выбираю последний, потому как зачастую там даже из автомобиля выходить не надо. Из окошка протянул паспорта, проехал буквально 1 метр, и через этот метр паспорта забрал. Все, ты в Болгарии. Самые нетерпеливые уже по дороге в Варну вполне могут пару раз искупаться в Черном море. Вода здесь прозрачная, чистая, почти без водорослей и с массой мелкой живности. Достаточно свернуть с трассы и проехать пару километров. Полюбуйтесь на Шаблинский маяк, а еще через пару километров поплюхаетесь в Малката-море, небольшом каменистом заливчике с очень теплой водой. Через пару часов можно проехать еще около 30 километров и искупаться в заливе Балата, недалеко от мыса Калиакра, любимом месте отдыха местных жителей северной части побережья. Удобное место для семей с детьми. Залив защищен от волн, и вода в нем значительно теплее, чем в открытом море. В 4 километрах отсюда можно пару часов побродить по мысу Калиакра и рассмотреть древнеримскую крепость. Очень красивое, но и очень ветреное место. Потрясающая обзорная площадка, фоток увезете кучу. Для того, чтобы рассмотреть все многочисленные местные достопримечательности, советую на 5 дней остановиться в Варне. Особенно если вы на машине. Убивайте нескольких зайцев. В самой Варне есть что посмотреть, и в окрестностях тоже. В самой Варне рекомендую не забираться в отдаленные центры района города, чтобы все время потом не кататься на авто. Учтите, с парковками там постоянные проблемы. Поэтому лучше найти место в центре, поставить машину во дворе и ходить по центру пешком, чем каждый раз искать место, приезжая с окраины. Кроме того, в самой Варне неплохой городской пляж, длинный, чистый и бесплатный. А когда надоест изображать из себя окорочок, можете пройтись за впечатлениями. К примеру, сразу возле пляжа можно зайти в музей под открытым небом «Малые римские бани». Тут же можно увидеть, как до пришествия римлян тут жили древние фракийцы. Это жили еще до древних римлян, жили какие-то тракийцы. Я с ними не знаком, но тем не менее, жили они круто. Спасибо за внимание. В 5 минутах ходьбы от них большие римские бани. Даже без экскурсовода многое понятно из надписей. А это холодные бани. Мы сейчас в холодных банях. Сидите и мерзнете. Кстати, в этих развалинах еще и классические концерты проводят. Феерическое зрелище. Рекомендую побывать. Еще выше опера и Успенский собор. Если вы поклонник шопинга, добро пожаловать в самый большой молл города. В нем, кстати, расположен ретро-музей. Обязательно зайдите и окунитесь в советские времена. Тут есть все, что выпускалось странами СЭФ. А если вам еще не надоело крутить баранку, добро пожаловать на Варнинский картодром, где сможете оттянуться по полной. Газ в пол и забудьте о тормозах. Я не знала, что сейчас будет. Из Варны можно совершить вылазку в несколько интересных мест. За 2 дня вы осмотрите кучу достопримечательностей.
первый день можно заехать в монастырь святых Константина и Елены, который возник в XVI веке рядом с целебным источником, бьющим ныне из-под алтаря церкви. Считается, что его вода помогает лечить болезни глаз, а также другие заболевания. Именно вокруг него потом и возник самый старый черноморский курорт Болгарии. Дальше стоит заехать в пещерный монастырь Аладжи. Еще в XI-XII веках тут селились монахи-аскеты. Сейчас здесь музей. Сохранились остатки 20 комнат и 3 церквей, расположенных на 2 уровнях, соединенных лестницами, высеченными в скалах. За вход надо будет оплатить 5 лев, это где-то 2,5 евро. Далее езжайте во дворец румынской королевы Марии, расположенный в Бальчике. Когда-то эта местность принадлежала Румынии, и внучка английской королевы Виктории и русского императора Александра II облюбовала ее. Тут же огромный ботанический сад с кактусами, от самых мелких до выше человеческого роста. Водопады, узкие переходы, заросшие лианами перголы. Сам дворец под названием «Тихое гнездо» небольшой по размерам. По нашим меркам, скорее, вилла сегодняшнего не самого влиятельного чиновника. Но тем более интересно посмотреть. Во второй день можете проехаться чуть дальше от моря и полюбоваться в основном природными красотами. В 20 километрах от Варны вы найдете Побитите камни, природные известковые колонны, образовавшиеся почти 50 миллионов лет назад. Этот каменный лес является уникальным геологическим образованием и по степени сохранности не имеет аналога в мире. Здесь древние люди устраивали свои капища, а нынешним, чтобы полюбоваться на это, надо заплатить всего лишь 3 лева. Еще 70 километров до Аспарухова, и перед вами откроется потрясающий вид на скалы. Причем погулять в туннелях сквозь эти чудненькие скалы можно совершенно бесплатно. Очередные 70 километров, и перед вами всемирно известный Мадарский всадник, высеченное в скале изображение древнеболгарского хана на коне. Одно из самых культовых и мистических мест Болгарии, символ этой страны. Если осилите, то можете преодолеть более 3000 ступеней по самой горе, чтобы посмотреть останки фундаментов и частей стен крепости 4-15 веков. Очень мощная энергетика от многочисленных пещер и языческих капищ. Вход 9 лев. Следующие несколько дней советую пожить на солнечном берегу, в старинном городке Несебр. От Варны 100 километров и 2 часа пути, и перед вами один из старейших городов Европы, существовавший еще за 1000 лет до нашей эры. Старый город расположен на небольшом полуострове и буквально нафарширован историческими памятниками. Крепость, базилики, церкви. В древние времена, после катастрофического землетрясения, половина полуострова вместе с домами ушла под воду. В хороший ясный день их видно. Здесь почти круглые сутки кипит жизнь. Часто тут прямо в древнем византийском амфитеатре проводят различные этнофестивали. Хватает на улицах Несебра и уличных выступлений. Right, left,
Чтобы и покупаться, и насмотреться, рекомендую останавливаться в новом Несебре, который прилегает к перешейку полуострова. Мы нашли очень удобный гостевой дом Вилла Роза. Ссылка, как всегда, под видео. В очередных 70 километрах от Несебра расположен еще более древний город – Созополь. Но при этом жить в нем явно дешевле Несебра, поэтому пару дней можно зависнуть и тут. Исследовать крепостные стены, древнеримские термы, византийские святилища, ну и небольшой пляж, конечно. Теперь расходы. На бензин туда-обратно в 1500 километров ушло примерно 160 евро. 5 ночей в Варне, 4 ночи в Несебре и 1 в Созополе обошлись в 360 евро. Все ссылки под видео. 80 евро ушло на виньетки, зеленую карту и медстраховку. Более 200 евро потратили на входные билеты. На питание ушло примерно 400 евро. Ездили вчетвером. Таким образом, один день на одного обошелся в среднем по 30 евро. Вполне бюджетный результат. Рыцари, павлины, подземелья, мечи и троны – все это будет для вас в замке Равадиново недалеко от Созополя. Он был нашей последней точкой маршрута и одной из самых ярких, несмотря на то, что построен совсем недавно. Но об этом в следующем выпуске нашей территории И. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии, если вы были в этих местах. Ведь все, о чем мы здесь рассказываем, кому-то обязательно пригодится при планировании своего будущего маршрута. С вами был Игорь Бутров. До встречи через неделю.